забрать мою гордыню. И Бог ответил мне, нет. Он сказал, что за гордыню не забирают, от нее отказываются. Я попросила у Бога вылечить мой прикованный в постели дочь, и Бог ответил мне, нет. Душа его сохранности, а тело все равно будет. Я попросила у Бога даровать мне терпение появляется в результате испытания, его не дают, а заслуживают. Я просила Бога даровать мне счастье, и Бог ответил мне – нет. Он сказал, что дает благословение, а буду я счастлив или нет, зависит только от меня. Я попросила Бога уберечь меня от боли, и Бог ответил мне – он сказал, что страдания удаляют человека от мирских забот и приближают к нему. Я попросила у Бога любить других так же, как Он любит меня. Наконец-то ты поняла, о чем нужно просить. Я попросила у Бога сил, и Бог послал мне испытания, чтобы закалить меня. Я просила у Бога мудрости, и Бог послал мне проблемы, над которыми нужно ломать голову. Я попросила у Бога мужества, и Бог послал мне опасности. Я попросила у Бога любви, и Бог послал мне несчастных, нуждающихся в моей помощи. Я попросила у Бога благ, и Бог послал мне возможности. Я не получила ничего из того, что просила, но я, попросила, но я получила все, что мне было нужно. Бог не вне. アミン。